Расскажите, как вы давно играете в гольф и чем вас привабливает эта игра? Я не могу пока похвастаться тем, что я играю, я только учусь. Это мой первый год и вот надеюсь когда-то поучаствовать в турнире тоже. Я знаю статистику сейчас в Украине, что возможно за 4 года стать победительницей среди женщин. А ви знаєте, що в 2016 році гольф буде включений в літню програму Олімпійських ігор? Можливо, захочете війти до збірної України? Дякую за підказку, Я подумаю. Угу. Що вас підштовхнуло для до того, аби займатися саме цим видом спорту? Раніше думала, що. Это... скучно, неинтересно, но ну, как-то какой-то слишком специальный не для меня вид спорта. А просмотрел фильм, даже не скажу название, с Виллом Смитом, как он помогал непрофессионалу победить. Этот фильм именно мне донес философию этого спорта, и я, по крайней мере, повернулась в его сторону, и мне стало интересно, что же это такое. А год назад, когда я попала в Гольфстрим и взяла клюшку в руки, я поняла, что мне это нравится, я хочу это делать. А вот рациональное мое решение, почему я хочу это делать, хотя это тоже, наверное, эмоциональное. Когда я э, выхожу на поле, все, что меня беспокоило в течение дня и все, вся полученная информация за весь день, она начинает спокойно раскладываться по своим ячейкам. Я это же техническое движение. Я думаю только лишь о том, как это правильно сделать физически, а голова моя свободна для того, чтобы принимать правильные решения.